Кажется, вот памятники нашли мы, да. Бог, нихуя себе! Мы сейчас вам перезвоним. Держи. Нихуя. Все, отлично. Ох, блядь, Юра, тут пиздец весело, тормози, блядь. Есть контакт. Видал как? Сука! Разменяй 5000. Блять! Бебе.
знает, вторичный рынок – это выгодно. О, блядь. Ёбаный в рот. Ёб твою мать! Андон, блядь! Ебут тебя, Оба есть. Так я и знал.